Победы. Порохом пропах праздник, сединою на висках, со слезами на глазах. День Победы! Когда слова не знаешь, слова всегда помешают. Вау! Концовка офигенная будет. «78 лет Победы!» Он в том году 5 минут шел. Ага. Ага. Не скупись, Тольятти, не скупись! Все ближе, ближе к нам. Давайте 5, еще 10. Я помню, блядь, пиздяком был, 18 стоянок, перед армией. Помнишь, как ты был? На свежем салют, нахуй. Какой год-то? Ой, блядь, лет 18 мне было. И тоже на свежем салют.
О, вообще класс!